Всем привет! Сегодня у нас с вами речь пойдет о проблеме, часто встречающейся на автомобилях ВАЗ классических моделей. Это внезапно появляющийся звук в заднем колесе, в районе заднего колеса, в основном при торможении. Бывает этот звук и не только при торможении. Постоянно звук непонятный, трущийся металл об металл. Вот какой-то странный такой звук. Люди лезут, изнутри все осмотрели, найти ничего не могут. А дело все в очень простом, оказывается. Это у нас происходит из-за того, вот мы выкручиваем один болт, смотрим его торец и видим болт весь, к примеру, ну это я уже его вытирал перед этим, к примеру, весь болт или ржавый, или грязный, как у кого, а торец видно, что терся, что где-то чем-то его затирало. Почему это происходит? Происходит это потому, что через время у нас садятся со временем вот эти отверстия, посадочные места под болты крепления колеса. От постоянных затяжек колеса эти отверстия просаживаются туда внутрь. И получается, болт у нас утапливается тоже больше внутрь. И потом он начинает задевать при вращении колеса за планку ручника, за трос ручника может зацеплять. В основном за планку ручника натяжения. Поэтому мы выкручиваем по одному болту. Смотрим, какие, может один болт, может два болта быть. Может все 3 и 4. Поэтому по одному выкручиваем, чтобы не гадать. Один выкрутили, посмотрели. Если он тут, к примеру, замаслен, то смысла нету с ним ничего делать. Если мы видим, что он блестит с этой стороны, берем, зажимаем его в тиски, берем ножовку по металлу. Желательно, конечно, найти гайку, накрутить гайку, но так как у нас тут мелкая резьба, не часто такие гайки можно встретить у кого. Я вот на этом примере обрезал даже болгаркой маленькой, без накручивания всякой гайки. И вкручивая на место, то есть болт пошел без всяких проблем. Просто аккуратно мы отмеряем пару витков и обрезаем. Обрезаем, можно и ножовкой по металлу, наставляем полотно и обрезаем эти пару витков. Пробуем, закручиваем на место. Выкручиваем следующий болт. Осматриваем его также. Закручиваем на место. Ну и так по порядку. Потом все это дело собираем, закручиваем. И пробуем в ходу, проверяем. Исчез звук. Значит все. Не трогаем. Болты пускай так и ходят. Продолжается трение. Опять же выкручиваем наш болт, смотрим. Отмеряем еще виточек. Можно еще пару витков, к примеру, резьбы. Отмеряем. Отрезаем таким же способом. Опять же по процедуре закручиваем. Проверяем в ходу. Ну вот, в общем-то и все. Вот такая проблема возникает. И вот такой способ ее решения. Не забываем, это уже даже если есть эта проблема или нету этой проблемы, не забываем изредка болты смазывать нигролом. Нигролом или обычным автомобильным маслом, можно даже отработкой. Смазали, закрутили.
закрутили. Также и следующие. Потому что резьбы ржавеют. И потом с трудом откручиваются болты. Поэтому желательно их смазывать. Нежелательно смазывать солидолом. Из-за того, что при нагреве солидол превращается в такую консистенцию, которую потом у нас забьет резьбу, тяжело будет откручивать. Он пригорает, можно сказать. Масло и нигрол — это хорошие смазки. Температуры они не боятся. Поэтому можно их смело смазывать и закручиваем болты, дабы сохранить резьбу в полуосях и передних ступицах. Все, спасибо всем за внимание. Подписываемся на мой канал, ставим лайки. Всем до встречи и счастливо. Just because it's there.